Всем привет, ребята, вы на моем YouTube канале, и этот ролик непростой, ребяточки. Здесь вы посмотрите, как отдыхают пацаны там в другом городе, в Венспилсе, как пацаны отдыхают, Ралф и Матвей, как они отдыхают. В этом ролике вы посмотрите, как они там без меня отдыхают, и они засняли интересный ролик. Так как вы понимаете, у меня проблемы, я не могу, здесь они же, пацаны, не могут сюда, блядь, приехать. Им будет сложно это сделать. Из-за этого они снимают без меня ролик. И вот так вот в этом ролике вы посмотрите, как ребята зажгли огонь и сделали маршмеллоу, блин, пожарили на костре. Ребята, это жесть просто. Я сам еще не смотрел ролик. Пока что, вот пока я сейчас вам снимаю видео, я не смотрел этот ролик еще, и самому мне будет интересно, так что, ребята, готовьтесь, конечно, ролик будет небольшой, потому знаете почему, но вот так вот, короче, ребяточки, готовьтесь, я же не могу снимать там ролики туда, так же само приехать, так что они там снимают, сегодня вы посмотрите, как у них там дела, ну, поехали. И, как вы видите, да, тут только я и Матвей. Я, если что, оператор. Да, Тимура сегодня не будет, потому что он в Риге сейчас, ну и сами знаете. И сегодня будет очень опасная часть. Мы будем жарить маршмеллоу. У нас будет костер, так что погнали. Итак, сейчас будет магия. Мы телепортируемся. Мы телепортировались. Итак, вот будет наш костер. Да, вот. Кто-то уже здесь все поломал, и это, наверное, какие-то бомжи. Так что берем и... Короче, несем палки. А сейчас у меня же бумага же есть, точно. Куча. Ой. У меня все. У меня куча бумаги. Да, ставь бумажку. Вот столько листков. Вот и еще супермагия у нас будет. Так что эта серия будет экстремальная. Может быть, мы даже визулей получим. От кого? Не знаю, если лють будет. А, точно. Ой, у меня тут полный У меня тут полный карман. Чего? Этих. Спичек? Они высыпались. Так, у нас сегодня механизм вот так. Так, вот, держи перчатки. Нужны перчатки, на. Да, знаю. Сюда посыпь. Все. Пи-пи-пи. Вот, бери перчатки. Алло. Ша! Добавлять еще бумаги? Не, пока что нет. Ладно, все, это я оставляю. Это нам на второй раз. Нам нужны ветки. Вот надеемся, что люди тут не будет проходить. Да. Так, ладно. Все, хватит. Нам жесткий огонь не нужен. Так. Так, вот у нас есть вот это. Да, вот такая зажигалка, но она не горит. Странно, почему? Ой, воняет газом. Воняет? Ой, правда воняет. Фу, и правда. Так, ладно, поджигаем спички. Ты сможешь. Ты сегодня ответственный, чтобы поджечь спички. Так для этого мне нужны перчатки. Ладно. Ладно, потом. Сейчас, ладно, давай. Раз, два, три. Давай, поджигай. Она работает все-таки? Не, я просто газ получил. И, ребята, вот у нас получился вот такой фокус. Все. Тихо. Так, он сюда поджиги. Видите, больше не горит. А почему? А это фокус вот такой. А, там полностью надо нажать? Так, а способ... Нет, видите? Я нажимаю на полный. Ничего нет. Нажимаю вот так. В чем прикол? А, вот. Так, все. Все можем жарить. Есть. Так, нам надо палка какая-нибудь. Быстро, ты следи за огнем, я за камнем. Хорошо. Чтобы не поджечь. Хорошо. Не знаю, где камни будет. Где? Стоп, вот камень. У нас огонь очень Так, жесткий. насаживаю Вот. маршмеллоу. Пацаны, ставьте лайк за такой экстрим. Да. Мы можем за это звездолей получить. Да. Нормально. Это же проблема копа. Да. Ой, фуй, воняет.
Хорошо. Вот, сейчас приготовим маршмеллоу. Так неси сюда. Все, кидай. Магия! Кидай сюда, кидай. Вот, хорошо. О, маршмеллоу готовится. Так. Маршмеллоу хорошо готовится, кстати. Да, хорошо. Фуй. Вот, ребят, вот маршмеллоу уже одно приготовилось. Это хорошо. Тише говори. Вот, ребят, маршмеллоу готовится. И да, ребята, знаете Ралф, почему? еще бумаги, вот, у меня бумага. Давай быстрее. Окей. Вот, ложи. Вот, это вся бумага. Там еще много бумаги, короче. Ой, маршмеллоу уже приготовилось. Блин, оно испачкалось. Да, ничего страшного. Так, вот так. Все, маршмеллоу первое приготовить. Дай попробовать. Нам надо их как-то снять. Дай попробовать. Где? Там где? Горячо? Вкусно. Дай Правда? попробовать. Дай подписчикам. Да. Вкусно! Фух, хорошо, что я не всю бумагу сейчас. О, Нормально. вот это мы с бумагой делаем. А вон все, просто. Что? Быстро, туши. Люди. Где? Идут, я слышу. Пацаны, отмена. Давай выкачай. Душ. Так, будет обратно. Ребят, только что мы увидели человека, и вот. Так что мы потушили костер, и придется чуть-чуть отменить. Раф, не пей. Кто? Послушайте, пацаны. Мне кажется, это было слишком жесткий огонь. Нам нужен маленький. Я говорю тебе, тише, говорите не громко. Я тут знал, что будет такой результат. Так, ладно. Может, поднимемся? Почему нет? Давай. Все, пошли. М-м. Ну почему? Я говорю, пойдем, значит, пойдем. Ладно, идем. Хотя бы просто посмотреть. Просто идем вот так и смотрим. Но нам нельзя вот это как-то. Ладно, мы сейчас идем и смотрим. Что? И они хотят присоединиться к нам, типа на костер. Не, мы спрашивать не будем. А вдруг они будут в полицию звонить? Алло? Ой, пацаны. Короче, ребят, для подписчиков и пацаны, я знаю, что вы сейчас будете смотреть, полюбаться этот ролик, вы полюбаться его посмотрите. Так вот, короче, подписчики и пацанам сейчас обращаюсь, к Ралфу Матвею. Полиция будет вызываться только когда, допустим, там огромный пожар уже. Или вы там, допустим, бегаете, что-то поджигаете, а вы там просто костер сделали. И сразу же послушали. Если вы не послушали, он горел бы, продолжал. Вот там можно вызвать полицию. Но так, то, что вы его потушили, вы молодцы, что послушались. Но полиция вызываться не будет, когда вы послушали человека. Вот так вот. Все, продолжайте смотреть. Да мы не будем, спрашивать. Да мы не будем. Вы что, уже дети, что ли, чтобы нормально костер пожать? Я потушил, да, блин. Это просто воздух. А, не потушил. Горит. А, это просто дым идет. Давай, туши. Все, вот так. Так никого не было. Мы просто дальше продолжаем. Не слышал. Почему? Ты не слышал? Я Никого нет. Хорошо. Там группа человека. Дереве сидит. Короче, как вы поняли, ребята, их, запалили какие-то люди. Я сам вообще не понял, о чем они говорят. Так тихо на камере не слышно. Ну и,
Видео заканчивается. Так что, если всем понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем пока-пока.